Всем здравствуйте. Prado 150. Очередной шум. Тогда был с передней части. Сейчас задняя часть. Когда едешь, вот такой вот звук. Опять все разболталось. Вот. Ветром начинает все это дело брякать и передается в салон задняя часть. Хотел смотреть колесо, думал что-то там, а оказалось опять такая вот водительская сторона, задняя часть, ну заднее колесо. Тоже на заметку берите. Вот подкрылок пластиковый ветром болтается и передает все в салон.